Слышно? Слышно. Маяковщина. Палуба навалилась на борт пароходика. Вода океана, скрутившаяся в кольца, засохнув на досках каменным холстиком, трусы бесстыдно загорали на солнце. Я вышел из рубки. Скошенный причал ржавел горбатый, ржавел лохмотьями, как скошенный старик. Я, заросший, одиноко страдал, вспоминая тебя, ошарашенную Брик, как меня укоряла. За визит слишком ранний, за стихи попугая, нахальные почти, за ритмы разметавшиеся, на случай крайний шепнул: «Прочти». Но я помню взгляд ваш, колючий еж меня проколол, сделав дыры в жилете. Вы позже меня поймете. Что ж, другие прочтут, пока бреются в туалете. Когда выйдут на площадь, где я стою на пьедестале каменном, головой в небо, то книгу со стихами и сумки достанут мою. Подражая, напишут свои с эффектом плацебо. Ромашек рой кружил в траве на мире, золотороты, июльские хвалили, постарали, играли с ветром и стрекоз ресницами держали. Но песню косарей, пырей услышал фразу, предупредить решил друзей. На поле появились железные вахханки, танки, ухмылки и зубьев блеск, не ведавшие бед, угроз. Ни раду вазу, ни рвали их лепестков, косило с глазу, посмеялись. Бензинова спокойно, безразличный, косило к зуму личный, ромашек обманул, в траву упали сразу. Снова начало разлома. Быть сможет итог. Век нынешний с прошлым связала железом и стуком сапог. 14. Всеми забытая, промыла во времени течь. И памятью неубитою накопленной ринулась сечь. Ей нравится страшная жатва. Смещение глубинных пластов, вонзить ядовитые жало в людей, обезумели, что и бритная зеленой рвотой, и израненным зверем бежит до следующего солнцеворота, непаханый старый бежит. Как мало-то.